как и большинство из вас, кто сейчас собрались у экранов своих телевизоров, чтобы посмотреть нашу программу. Они говорят на государственном языке, исповедуют христианство, но называют себя греко-католиками. Сегодня вы узнаете, кто же такие эти греко-католики и чем их церковь отличается от католической и православной. Храм Царя Христа скромно приютился в частном секторе одного из восточных кварталов Луганска. С виду здание ничем не отличается от хозяйских домов, расположенных по соседству, и только купола говорят о том, что здесь не просто жилое помещение, здесь дом, где творится молитва. Войдя в храм и немного постояв на литургии, я, честно говоря, растерялся. Убранство церкви такое же, как и в православном храме. Прихожане крестятся тоже справа налево. Может, мы приехали не по тому адресу? Может быть, это православный храм? Ну а если нет, то в чем тогда разница? И есть ли она вообще? Все стало на свои места, когда я понял, что богослужение ведется на украинском языке, а не на старославянском, как это принято в православии. Однако, как оказалось, только лишь языком литургии отличия не заканчиваются. Чтобы узнать побольше об украинской греко-католической церкви, нужно хотя бы обзорно пройтись по ее истории. Украинская греко-католическая церковь ведет свою историю, начиная с 16 века, после подписания рядом православных епископов так называемой унии с католической церковью. Однако сами греко-католики утверждают, что их церковь была основана как поместная христианская в 988 году князем Владимиром. То есть, согласно такому взгляду на историю, Владимир Великий крестил Русь не в православной, а именно в греко-католической традиции. В качестве аргументов сторонники такой теории говорят о том, что официально Разделение церквей на православную и католическую произошло только в 1054 году после взаимных анафем константинопольского и римского духовенства. До этого же существовала исключительно католическая церковь. Получается, что святой Владимир крестил Русь в католическую веру греческого образца. Конечно же, такой подход к истории довольно неоднозначен и по сей день вызывает множество споров. Официальная же историография датой возникновения Украинской греко-католической церкви называют 1596 год с момента подписания Берестейской церковной унии. С тех пор и за каких-то полтора столетия греко-католицизм прочно укрепился на западной Украине, а церковь стала лидером по количеству приходов и верующих. В общем и целом, церковная уния представляла собой признание епископами верховенства Папы Римского и католических догматов при сохранении верующими греческих обрядов. То есть, фактически, изменениям подверглась только церковная и иерархическая организация и некоторые теоретические положения. А для простых верующих все осталось так, как и было прежде, как остается и по сей день. Такое же крестное знамение те же иконы тоже облачение священников только языком проповеди вместо старославянского стал родной украинский мы попали в храм царя христа как раз в день престольного праздника это праздник почитания святого именем которого назван храм оказалось что именно в тот день по воле римского понтифика весь мир почитал иисуса христа

В честь праздников в церковь приехали важные гости вот этот дородный священник глава Донецкой епархии. Он прибыл в наш город специально, чтобы поздравить луганский приход и лично его главу отца Михаила, у которого мы безуспешно пытались взять интервью. Тогда нам так и не удалось это сделать. Праздник и приезд гостей не оставили нашему герою время. Пришлось приезжать на следующий день. Говорили о приходе и прихожанах. Оказалось, что греко-католическая церковь довольно интересно ведет подсчет своих верующих. У нас є парафіяни і прихожани. Парафіяни це і постійні, це члени церкви, тобто парафії, які щонеділі, що чи, чи свята, вони е, бувають на літургії, е, беруть участь у святих таїнствах, часто сповідаються і причащаються. Е, а є прихожани, які принагідно приходять до. Це може бути раз у рік на Пасху чи воду святити на хрещення на Йордан. Отже, в нашій парафії є парафіян близько 50, ті, які свідомо заповнили анкети парафіян, і скажімо, на Пасху у нас бувало е, півтора сотні людей, тобто більше 150 людей. Тобто, якщо говорити 50 парафіян і 100 людей, які є прихожанами нашої парафії. Помимо отправления служб, отцу Михаилу приходится заниматься еще и хозяйственными делами прихода. Думать о дальнейшем строительстве, искать средства для ремонта и украшения здания. С 92 по 2000 -го год, правда, у нас не было жодного помещения. Ни храма, ни молитвенной каплицы. наша парафии собирались в арендованных помещениях или по квартирах наших парафиян. В 2000 году, приехавший сюда, я уже как пятый священник призвал за пожертвования нашей церкви. Тобто зверталися до вірних е, нашої української Греко-католицької церкви в Україні і в діаспорі. І завдяки жертводавцям ми купили отой е, будиночок, як ви бачили, він подібний до сусідських хатин, де ми проживали як сім'я, і де мали капличку, десь 45 метрів квадратних для наших релігійних обрядових таких дійств. Е, з 2005 року ми робили реконструкцію. Нашого нашого парафіального центру зараз можна так сказати, і де капличка наша вже має приблизно 100 квадратів, навіть трошки більше. Однако дела у греко-католического прихода в Луганске все же идут хорошо. Если сравнивать с тем, как все обстояло в предыдущие десятилетия. Долгая история греко-католической церкви в нашем городе насчитывает множество печальных, трагических и в то же время героических страниц. История украинской греко-католической церкви в нашем крае начинается с 1917 года с появлением здесь священника Потапия Емельянова, который служил в селе Нижняя Богдановка. Во время бурных событий гражданской войны отец Потапий не раз страдал от преследований властей, которые часто сменяли друг друга, но были одинаково настроены против всего украинского. В 1927 году отец Потапий был арестован и приговорен к 10 годам ссылки на Соловках. В 1936 Обретение свободы был найден мертвым на станции подвойце мурманской железной дороги. В 2003 году начался процесс биотификации луганского священника. После окончания Второй мировой войны количество греко-католиков на Луганщине увеличилось. Во многом причиной этому послужила печально известная операция Висла, в ходе которой тысячи семей из западной Украины были принудительно переселены на восток. Второе рождение греко-католической церкви в нашем регионе напрямую связано с именем простого краснодонского шахтера Григория Цимбала. Этот человек активно интересовался вопросами веры и религии. Был одним из основателей краснодонской ячейки группы истинно православных христиан, за что и был приговорен в середине 50-х годов к 15 годам лагерей. Во время своего заключения Цимбал познакомился с легендарным митрополитом Галецким Иосифом Слепым, с которым он делил камеру. Следствием их Долгих бесед стало то, что Григорий Цымбал стал убежденным греко-католиком. Уже после освобождения он был тайно рукоположен в священнике и продолжил свою деятельность в Краснодонском районе. Отец Григорий практически каждый вечер тайно отправлял службы в своем доме, переоборудованном под часовню. На рубеже 80-х-90-х годов Цымбал возглавил греко-католическую громаду Луганщины и зарегистрировал приход Царя Христа в областном центре. Преемник Григория Цимбала, отец Михаил, говорит о том, что большую роль в его судьбе сыграла проведение. Парню из села на Ивано-Франковщине трудно было представить, что судьба его будет тесно связана не только с церковью, но и с далеким промышленным Луганском. Интересный момент пригадую в школе на географии. Когда мы учились, меня выкликала учителька до дошки, и я ответил по теме. Додатковых вопросов я спросил, где находится Луганск. Я очима збігав по всій карті, по всій дошці, карті, яка була вивішена, і не міг знайти оцього Луганська. Вона почала питатися вже учнів у класі: а хто знає, де знаходиться Луганськ? Ніхто не знав. Це ж обласний центр, ніхто не знає. Ви телевізор дивитесь? Так, дивимося, відповідаємо. А вчера по новинах передавали, что Ворошеловоград снова переименовали на місто Луганский. И я себе пригадаю сегодня, что так подумал, что буду я когда-нибудь в том Луганском. Решение отца Михаила стать священником пришло к нему в старших классах школы и стало полнейшей неожиданностью для его родителей. Тем более, что это было в начале 90-х, во времена, когда страна только начинала отходить от атеистического забвения. Когда батько выехал из ивано Франкиска, І поки доїхав до Львова, у купе, розмовляє з людьми і каже, що син вирішив стати священником, їду до Москви, щоб дізнатися, де семінарії, які умови, які екзамени, прийоми і так далі. А люди йому відповідають: а чому так далеко? Україна здобула незалежність, маємо свою державу. І, мабуть, у Києві є семінарія. Хто знає, як далі буде, з кордонами і так далі все ж таки син, дитина. І батько вирішив тоді категорично вийти у Києві, щоб дізнатися, у Києві знайти е, навчальний духовний заклад. І цікаві моменти, коли потяг стояв, мабуть, хвилин 20-25 у Львові, батько вийшов попалити цигарку, ну і десь там в розмові з іншою людиною з іншого вагону теж палять і розмовляють. Каже, у Києві вирішив вийти. Тому що син хоче на священника вчитися. А чоловік йому відповідає, з Франківська, чому Київ? У Львів вже ближче, у Львові є семінарі. поки потяг вирушив, батько вистрибнув з речами і вийшов у Львові. І так знайшов у Львові семінарію. Це вже була семінарія Української греко-католицької церкви. Знайшов, де знаходиться, зайшов в ректорат, почав дізнаватися, як, які умови, вступу і так далі. А його питають: ви з Івано-Франківська, а приїхали до Львова вчитися? Чому? Уважаю, Івана Івано-Франківську відкрили семінарію цього року. Однако, несмотря на все перипетии, отец Михаил все-таки стал священником. И хоть и получил приход в далеком от родных мест Луганске, говорит, что доволен этим и готов с радостью служить Богу в нашем городе. Это моя первая парафия так, в Луганске. И надеюсь, что последняя. Кажут, первая парафия от Бога, а вторая парафия от людей. Надеюсь, что эта парафия будет до конца жизни моего. Но боже проведение будет проводить. Сегодня Луганский приход Царя Христа находится на подъеме. Конечно, многого еще не хватает, но многое уже было сделано. Отец Михаил оказался достойным продолжателем дела своих героических предшественников, и наша программа желает ему удачи на его пасторском пути. На сегодня все. Ждите новых историй о жизни интуристов в Луганске в следующий четверг в 17.35. Пока!